Странная работа, часть 3. Девочка поняла, что с помощью нее существо призывало на Землю потусторонних существ. Только я могу это остановить. С кем ты разговариваешь? Заткнись. Чё? Пока куратор, спал, девочка нашла в интернете заклинание по изгнанию, но оно не сработало. Ты серьезно? Я теперь лысая. Лера, так это магия, она не шутки, что ты хочешь. У девочки был еще план. Так как в России за последние 20 лет улучшились дороги, прямо по ним она отправит его обратно в... Жопу. Ты выглядишь жутко. Да. Девочка незаметно проткнула куратора и с наслаждением наблюдала, как его покидают силы.